4 апреля 2018, по-прежнему северное полушарие, по-прежнему континент Евразия, Россия, Хабаровский край, 27-й регион, Николаевский район, село Красное, район Самоцветов. Здесь я живу. И хочу попробовать без монтажа. Лопату возьмем с собой. Провести вас сквозь пылающий ураган по нашему замечательному поселку. Если честно, я влюбился в это место, которое находится у самого края леса. Ну, по крайней мере, вот наш район, здесь Самоцветный, где я живу. Так, ну тут у нас хорошо намело. Ну а здесь не сказать, чтобы очень. Но красиво все это выглядит. Порядком. Интересно так. Намело произвольно. Вот здесь вот нормально можно пройти. Вон там у нас находится лес. Туда я хожу записывать ролики, дальше пройти или ближе отойти. Свет у нас горит постоянно круглыми сутками. Здесь давно уже никто не ходил. Идем практически по целине. А нет. Здесь собаки немного уже набили тропку. А вот здесь как бы брод. Попробуем пойти здесь. Новые опоры позволяют нам не переживать за отсутствие электричества. Света сегодня не было где-то с 2 часов ночи. Но к 10 часам энергоснабжение уже было восстановлено. Настроение сегодня поэтическое у меня. Несмотря на то, что жена испугала меня уборкой. Почему уборкой и почему вообще я в 12 часов записываю этот видос в рабочий, в общем-то, день? А потому что непогодные условия, вернее, погодные условия не позволяют сегодня выбраться в город, приехать в офис лаборатории и заняться, собственно, интересной деятельностью. Не знаю, как кто, но я знаю, что большинству людей вообще в целом, не обязательно в Николаевске или в нашей Красносельской Весе, их работа не нравится. Пойду спиной, чтобы говорить. Мне лично моя работа инженера-физика очень нравится. Скажу больше, я от нее тащусь. Получаю максимальное удовлетворение. Потому что все природные явления, будь то температура, влажность, скорость движения воздуха, которую, кстати, мы не воспринимаем до 1 метра в секунду практически, будь то электромагнитное излучение от телефонов, микроволновок, от проводов, вот, например, тоже взять. Радиологические какие-то явления.
общий радиоактивный фон, мощность дозы, шум, вибрация. Все это можно измерить. И это меня прямо восхищает. То, что в школе, о чем нам просто рассказывали, в основном терли по ушам всякую ересь, сами не понимая, о чем говорят. Будь то учитель физики или учитель математики. Сейчас у меня появилась замечательная возможность все это, так сказать, пощупать руками, измерить. С применением приборной базы лаборатории эколого-аналитического контроля. Так, данный ролик, видимо, грозит несколько затянуться. Попробую все-таки обойтись без монтажа. Очень хочется показать вот это вот буйство такое природы, которое сейчас, скажем так, в эпицентре которого сейчас нахожусь. Так. Голову опускаем и напрямки. А вот она, родная остановка. Как уже говорил, настроение сегодня поэтическое. Забавляясь причудами ночи, потерял я дорогу назад. И топча наобум без разбора, обнаружил занятнейший сад. Он осыпался полумраком, с деревьев капала причудливая тень. Здесь каждый камень был напоен страхом. Казалось, не наступит больше день. В ветвях то здесь, то там белелись кости. В улыбке скаля черепа, они приветствовали гостя, забредшего от жизни в никуда. В ветвях дерев гнездились картины, с апокрифов сметая пыль, шуруша столетиями. Летели чьи-то книги, в полете рассыпая дивный стиль. Чтоб новой жизнью после возродиться и зацвести понятными для всех. А мне домой хотелось воротиться, вкусить в компании хмельных утех. Кругом стелил туман безбрежный. Я задыхался от теней. Чем сад казался безнадежней, тем становился мозг светлей. Я понимал с отчетливой силой, придется вечно им плутать. За то, что не хотели жить красиво, за то, что не умели лгать. Итак, мы продвигаемся дальше. Попробую уложиться в 15 минут. Сейчас мы пройдемся до нашего магазина, немного погреемся. Кстати, тоже магазин красносельский. Вот именно самоцветы. Это тоже в своем роде уникальное явление, потому что руководство магазина прилагает все силы к тому, чтобы его закрыть. Завозят продукцию, очень часто просроченную изначально, пользуясь тем, что вот люди часто не могут выехать в город, чтобы закупиться нормальными продуктами качественными. И вот вынуждены покупать всякую хрень.
Нет. Если меня не трогаешь, то не кусаются. Привет. Николаевск на Амуре день за днем. Ты местный? Ты не знал, что ли? Блин. Ёлки-палки, ты в шапке, я тебя не узнал. Привет. Что ты от Денчика? Нет, я дома. Лови видос сегодня. Часто в буранную погоду можно не узнать. Так, ну а что? Коль уж мы пошли по нашим достопримечательностям буранным, погреться можно и здесь, не обязательно идти в магазин. Вот, и по магазину что сказать. Сотрудниками магазина, продавцами, они работают за нищенскую зарплату. И вот благодаря им магазин все еще работает. Изворачиваются, работают, краят эти копейки. Вот им надо сказать огромное спасибо всем продавцам нашего магазина. А здесь у нас небольшое гетто. Так сказать, гетто в гетто. Вот что мешает, например, нам, красносельчанам, тут же вполне отапливаемое помещение, сделать здесь какой-нибудь небольшой уголок для отдыха. Денчик, привет! Это я. Привет. Да вот решил бложек небольшой запилить. Тебя решил тоже это самое вставить сюда. Хожу вот, снимаю. Че у нас как здесь? Погода. Погода отличная. Заебали, пока свет дали нахуй. Ну вовремя дали, что-то часов 10 уже дали. Да, ты уж так-то не это самое. Не ругайся уж так-то. А? Не обессудь, да? Да что не обессудь? Да нормально, что смотри, опоры-то хорошие стоят. Все равно уже опоры не сломает, по крайней мере, у нас. И то радует. Сейчас хочу маленько зашел руки погреть. Хочу еще в магазинчик сейчас зайти тоже там погреюсь. Ну и дальше. Хочу к Андреевичу в гости забежать. Маленько тоже там кофейку попьем, да дальше двинемся. Вот. Что, сам как? Смотрю, с пассатижами, да, что-то делаешь. Мастыришь что-то. Это хорошо. Человек славен трудом. Да? Я считаю, что человек должен трудиться, что-то делать полезное, социально. Всегда. Даже если он делает что-то для себя полезное, те же там, тут же картошку там выращивает, какие-то еще овощи, это все равно социально полезное дело. Можно кого-то угостить, все равно ты много же делаешь, продать что-то можно кому-то, да? Вот. Но это все будет нормальное, качественное производство, а не как в Китае там. Теплицу построили китайскую. Мешок селитры кинул. Расти, расти, помидор, расти, расти, огурец. Мы здесь как-то без селитры. Я думаю, селитре можно найти другое хорошее применение. Например, Чего? В Братусе вообще нету ни полтинника, вообще ничего. Все отдаю это самое за электроэнергию, за всякую там хрень. Все чисто отдаю это самое, все отдаю. Вот ружья я регистрировал, тоже отдал слугам народа все деньги, все, что было. Так, дальше идем. Сейчас зайдем в магазин, и я покажу вот наших людей, продавцов, которые работают с утра до вечера. И благодаря за нищенскую зарплату, и благодаря которым магазин, у нас все еще есть свой самоцветовский магазин. Я снимал раньше ролик, пробовал, ну что-то руки не дошли его сделать. И сейчас вот я все без монтажа это дело
выложу, чтобы было представление общее. Потому что я много говорил. Так. Вот он наш магазин. Сейчас мы сюда зайдем. Света нет. Камера опять занесенная у нас. Приветствую, приветствую. Света нет, да, еще? Нет. А у нас-то есть дома. Ну, только что выключить. А, еще раз выключили? Да. Блин, где-то еще порыв. Ну ладно, пойдем дальше. Вот я вам показал магазин. Вот наше расписание красносельское. Какой? Красная — это мы. Есть такая группа в Одноклассниках. А кто, скорее всего, Кстати, пока не забыл, рекомендую зимняя обувь блогера. Об этом уже было в глупом видео. И хорошо, что я еще валенки не убрал, потому что весна приходила, постучалась, но зима сказала: подожди, подруга, дай-ка я еще маленько побалуюсь. Здесь находится столовая школьная. Кстати, отличная столовая. Самое главное, здесь она выполнена в таком оригинальном стиле. Видите, как четко сделано. Но я заходить не буду в одежде. Вот покажу. Классно. Таких вот вещей, я думаю, ну, осталось немного. Вот такого оформления. Причем вот местные сами все это делали. Здравствуйте, Николай, с Намури день за днем. Я краткий ролик снимаю про наши самоцветы. Ну, а нас зачем? Хорошо, не будем. Не будем, так не будем. Слово сдержали. И ушли. Смотрите, какая стихия. Забросив ноги на диван, глядишь в окно. Твой неоконченный роман пылится. На столе стакан, а в комнате темно. За ней в залепленном окне пылает ураган. Ужасный век. На шею прыгнула усталость и навалилась трёмою вещей. И сейчас мы идем до конечного пункта моего назначения. По дороге покажу вам нашу красносельскую школу. Возможно, мы в нее даже зайдем. Камера плохо фокусирует. Снежинки сбивают фокус. Вот эти елки меня прям восхищают. Деревья не злые, мохнатые. Жаль, не живые. Хотя деревья-то на самом деле, они же живые. Только они спят, как и большинство из населяющих планету гуманоидных существ, которых многие ошибочно называют человеки. Чтобы человеком быть, так надобно стараться. Не просто жить и быть. Немного улыбаться, немного людям помогать, чуть-чуть себя не забывать. Так, школа закрыта. И чаще жизнью восторгаться. Красивый отсюда вид. Вот они, мои охранники. Добрый день, Николай, с Намури день за днем. Пожелайте всем хорошего настроения. Чтобы человеком быть
Так надо стараться. Побольше двигаться, побольше улыбаться. Кормушка для птиц. Благой поступок. Птицам надо помогать. Но и людей не забывать. Зимой у нас были по-новому перекрыты шифером 2 здания. И в этом респект тем, кто способствовал из управителей. А там вдалеке что-то громыхает. К слову, вот здесь что происходило 3 недели назад, я расскажу еще историю. Так, ну это не конечный пункт моего назначения, а скорее всего небольшой экскурс. Вот это здание интерната. Рассвет, дождем умытый город вошел мне в душу, пошептался с ней, и красотой утра я был разбужен. И в тишине я увидал людей. Мне почему-то стало так спокойно, таким достоинством повеяло в окно. Я понял, чудо, чувство единения мне испытать сегодня суждено. Нижнеамурцы, как горжусь я вами! Вы научились гордо выживать. Вас не сломали жадными руками. Таких людей по свету поискать. Я практически пришел. Николаевск на Амуре день за днем. Разговоры на улице. О, чуть не забыл. Подписывайтесь на наши ресурсы. Всем настроения, радости, новых знаний. Не забывайте, что знание – сила, а незнание – рабочая сила. Подписывайтесь.